Welcome to Quiz Games. Welcome to Quiz Games channel. Today we
three,
Жиган лимон, мальчишка симпатичный. Жиган лимон, с тобой хочу гулять. Жиган лимон, с ума сходил отлично. Кому не хватит, можно Йота. Тариф можно всего за 299 рублей в месяц. Можно 100 гигов интернета. Можно 300 минут на звонки. Можно безлимитные соцсети и мессенджеры. Небольшие могут больше. Можно Йота. На недельку до второго я уеду в Комарова, поглядеть отвыкшим глазом на Балтийскую волну и на море. Кому не хватит, можно Йота. Тариф можно всего за 299 рублей в месяц. Можно 100 гигов интернета. Можно 300 минут на звонки. Можно безлимитные соцсети и мессенджеры. Небольшие могут больше. Можно Йота. We can get sauced up. Forever we're young, we'll never get old. Cause when I get sauced up, I'll be like so. Wherever you are. 이로부터 용고 Ready for this? Oh yeah! Dirty minds. Habana Co, el Как от пламя все плавится.
Дорогие друзья, после того, как совсем недавно я стал популярным стримером, заработал много денег, купил себе большой, красивый и шикарный дом, я понял, что в этот дом мне по-любому для контента нужны животные, завозеры. Именно сегодня я этим и займусь. Я рад всех приветствовать, я семью пацанов. Салют, друзья, у микрофона Мистер Кей с возвращением в GTA 5, и сегодня Франклин проснулся в потрясающем настроении, потому что в Лос-Сантосе наступило наводнение. Да, вы можете, конечно, сказать, да чему здесь радоваться? Город ведь затопило, люди погибают, люди теряют свое имущество и вынуждены теперь просто плавать в городе, как в Венеции. Но все дело в том, что по городу теперь разбросана куча бесхозных машин. В первую очередь дорогих, и вы сами понимаете, что это замечательная возможность для гангстеров Франклина, нашего великого автоугонщика, их заполучить. Да, какие-то из них могут быть уже утоплены, но ведь некоторые могли сохраниться на парковках и на тех местах, докуда вода еще не добралась. Несмотря на то, что море очень быстро поднимается и уровень воды с каждым часом все выше и выше, и скорее всего весь Лос-Сантос скоро будет затоплен, нам нужно поторопиться. Но где искать эти машины и как понять, что нам конкретно нужно? Для этого, я думаю, нам нужно отправиться к Симону. Проблемка сейчас стоит лишь в том, что лодка, на которой я сюда приплыл, уже от меня уплыла, а мочить свои брюки как-то не хочется. Черт, Франклин, получается, ты в ловушке. Эй, чуваки, вы можете сплавать за моей лодкой? Вы как бы уже все равно мокрые, а я мочить свои брюки не хочу. Вон она там рядом плавает, давайте вы ее доставите ко мне, а я вам дам 100 баксов. Йоу, мужик, какие вопросы? Сейчас подплыву. Отлично. Может быть, он и не и приперся, чтобы угнать как раз таки машины и подзаработать на этом наводнении. Но, понятное дело, сюда я их доставлять не буду, потому что от твоего автосалона ничего не осталось. Давай так, я буду доставлять все тачки к дому Франклина. Он все-таки живет, наклоняться больше не доберется, потому что нам нужно выдвигаться на следующий заказ. Вы знаете, о чем я сейчас подумал? До меня ведь только сейчас дошло. Вряд ли нам так сильно повезет с еще одной. Он будет крайне транспорта для передвижения, хотя с другой день. Надеюсь, что не поверит, потому что и наказывает, что машина, угнанная во время цунами, так еще и с военной базы, доставлена в нашу коллекцию. Выдвигаемся за следующей. Проблема сейчас лишь в том, что мы потеряли наш грузовой вертолет, а это значит, что за следующей машиной нам придется отправляться, что мы не утопим. Чтобы он затащил эту машину сюда. Потому что твои навыки просто бесценные. Но вы скажете, вы когда-нибудь видели вообще подобный автоугон? Во время наводнения угоняем тачку с башенного... Дорогие друзья, после того, как совсем недавно я стал популярным стримером, заработал много денег, купил себе большой, красивый и шикарный дом, я понял, что в этот дом мне по-любому для контента нужны животные, завозеры. Именно сегодня я этим и займусь. Я рад всех приветствовать, я семью пацаки, с вами, обычно, я Андрюха Индифай, и мы, друзья, продолжаем прохождение игры под названием Streamer Live Simulator 2. И, друзья, я, в принципе, оборудовал свое новое рабочее место. Я хочу сегодня купить сюда освещение, мебель. И, ребят, я чисто перед роликом случайно заметил, что, оказывается, где-то здесь у меня гуляет мимозная собака. Она какая-то очень странная, вся изогнутая, шагает, я не знаю, что это. Да чтобы я еще когда-нибудь... И я сказал, я сниму. Ну а что мне такого? Мы просто посмотрим одним глазком, 5 минуточек, честно, давайте без осуждений.
Вообще я против аниме-девочек в своей жизни в таком маленьком количестве, поэтому влепил себе их везде, где можно. Да господи, а тебе чё на... надо? День первый. Привет, я Мита. Привет, Мита. Я Валера. Я Валера. Как тебя зовут? Меня не зовут. Меня нет друзей. После того, как я начал в такие игры играть. Но ты можешь называть меня... Ладно, давайте будем Валерой. В чем мы вообще размечтались? Обидно. Тебе что, мое имя не нравится? Последний раз я торопилась и оставила тут бардак. Что, предлагаешь мне убраться у тебя? Поможешь мне? Ха, нормально. Как выйти с игры? Уберите одежду в корзинку. Ё-моё, что происходит? Куки-кликер? Ура, убирать грязные портки за чушками. Уи! Устала, да? Это я все делал. Спасибо большое. 5000 давай, рублей. День-два, целый день там у нее драйвил. Я тут проголодалась. Так, и что ты предлагаешь? Хочу кушать. А зачем ты мне? У меня есть пес на такое. Он тоже все засрал и все ест. Купишь мне ингредиенты для куриного супа? Что для тебя, моя королева? Вы купили ингредиенты для куриного супа. То, что нужно. Дальше я готовлю, ты ешь, правильно? А теперь давай приготовим это вместе. Смотрите, теперь вместе она стала помогать. Ну ладно, овощи я нарежу сам. А она, наверное, что-нибудь другое сделает. 6 кусочек, 7 кусочек, 8. Какой геймплей? А, ну она типа остальное режет, смотри. Я режу пол картошки, она остальное. Что за кидалово? Я 3 дня ей готовил. Привет. Я собиралась сегодня купить дешевый телевизор. Так, а в чем подвох? Он маленький и с антенной. Главное, чтобы ты была без антенны. В смысле, в чем подвох? Заработаешь деньги, а потом купишь мне телевизор. Что-то такое, она прямым текстом говорит, иди работай. Еще смотри, как встала в позу угрожающую. Все для тебя. Все, пацаны, я на заводе нахуй. Инженер Валерий, что это такое? Это надо разобрать. Или это надо было собирать? Так, я заработал денег. Тебе хватает на телевизор? Короче, не хватило, устраиваюсь на вторую работу. Электриком подработаем. Так. Ай да я. Ура! Теперь у тебя достаточно денег, чтобы купить мне телевизор. Я плюсов вообще не вижу. Зачем тебе эта срань? У тебя вон плазма. Спасибо. 20-й день рабства. Я так рада, что ты мне помогаешь. А что мне остается? Помоги мне переставить
шкаф в другое место. Нет, у тебя отлично получается. Давай, еще чуть-чуть. Он очень тяжелый. Так, блядь, ты его в стену двигаешь. Ну ладно, не смотри на меня так. Все, дорогу мужчине. Спасибо большое, любимчик. Ой, ну за такое хоть весь день этот шкаф буду двигать. Что, я двигал шкаф 33 дня? Я бы хотела, чтобы ты посещал меня чаще. Я жажду служить. Подари мне подарок. Очень тонкий намек, не понимаю, что она хочет. На. Это мне? Это мне.